гнева десяток водителей приехало на площадь, чтобы выразить свое несогласие с бензиновым кризисом. Так, можно еще раз дублик? Дубль 2. Дубль 2. Оплата сдельная, повременная девушка. Это автомобилисты дают сигнал власти. Перед зданием законодательного собрания проходит акция под названием «Гудок гнева». Водители приехали на Исаакиевскую площадь в знак протеста против бензинового кризиса.